Вчера вечером поздно приехала Арадия вместе со своим маленьким братиком. What's your brother name? Нил. Нил. Братику 6 месяцев. У Арадии сейчас каникулы, и поэтому она приехала в Матеран. Окей, thank you. Ты посмотри, какая. Помогает мне. Подписчиков увеличивать помогает Арадия. И вот буквально... Кстати, вы правда, подпишитесь на наш канал. Вот у нас мы смотрели А4, и мы очень-очень завидуем им, что у них очень много процентов. Я не особо завидую. Но это есть такой молодежный канал, где очень много подписчиков. Очень много. Там сколько-то миллионов. Или 40 миллионов. Ну и вот Артур считает, что мы тоже заслуживаем такого количества. Sorry. Okay, and my Художники мои, художники. Артур даже не успел переодеться, я не стала на него давить. У него уже там и обед его ждет. Насим обед нам приготовил. А Артуру не до обеда и не до переодевания. Привет всем, меня зовут Наташа, вы на канале «Замуж в Индию». Сегодня мы снова коснемся темы воспитания индийских детей. Узнаем, как взрослые пытаются взрастить достойное поколение. Мы уже узнали, что в индийских школах дети за провинность получают суровое наказание. А как же дома? Как их воспитывают дома родители? Это мы все сегодня узнаем. Узнаем также, какое место занимают гаджеты у индийских детей. Ну и много чего еще интересного вы сегодня узнаете. Так, ну а сейчас, друзья, давайте возьмем небольшое интервью у нашей подруги, у девочки-зажигалки Арадии, которая приехала в Матеран на свои каникулы, отдохнуть от городской суеты. Артур, кстати, как тебе Арадия, нравится? Да, только игры плохо придумывает. А какие тебе игры нравятся? Ну, жмурки. Она не любит жмурки. Да, у нее глаза красные. У нее глаза слезятся от повязки, потому что она, когда надевает повязку, так ее надевает, чтобы подглядывать, и открывает глаза. И у нее, в общем, от этого слезятся, натирает глаза ткань, и начинает сразу слезиться. А что, да, другие игры, какие другие игры она любит играть? Ну, жмурки — это моя самая любимая игра. А, ну вот, видите, вот это вот единственный минус у Арадии. Ну ладно, давайте смотреть. Арадия, мама, папа sometimes beat you? How they punish you? My papa not punish me, and my mom also. My mom little bit shout me because I make some, and I not eat food. And maybe sometimes Please she eat not give food. cartoons, some like this. No, she give me cartoons. No? See, this is Gundappa. Ну, в общем, в принципе, так же, как и мы, Артура тоже не бьем, но, конечно же, иногда нервы не выдерживают и приходится кричать на Артура. Хотя я понимаю, даже вот я читала, что некоторые психологи советуют лучше, даже если бы из двух зол выбирать, то лучше побить ребенка, чем кричать на него. Ну, такое я читала. Как вы считаете, друзья? Но я не выдерживаю, ну, иногда просто так выводит, что просто срываюсь. Артур, Арадия говорит, я тебе должна задать какой-то вопрос. Сынок, как ты считаешь, родители должны как наказывать? Чтобы ребенок, во всяком случае, понял свою ошибку, что родители должны для этого сделать, а? Я должен просто сказать, что им надо делать, а что нет. Say in English. Ну так, а ты же не всегда слушаешь. Я тебе сначала я тебе всегда говорю, сначала я тебе объясняю, потом объясняю на повышенных тонах, потом еще более на повышенных. Почему с первого раза не понимаешь? Я правильно говорю, Артур? Да. Отстань же. And in school, Арадия. Расскажи, вот как раз сейчас Артур отошел очень удачно. Расскажи, как в школе тебя наказывают, а?
А, и вернулся. Teacher beat you in school. Артур говорит, teacher beat you in school. Тебя учителя бьют? All teachers love me. And one teacher is so angry and she's not love any students. She beat all students. То есть Арадия говорит, что ее все учителя любят, а потом вспомнила, что есть какая-то агрессивная, злая учительница, которая бьет всех подряд. Покажи, пожалуйста, как она бьет, как именно она бьет. Show how she beat her. Ну, for example, Arthur made some mistake. How she did, that teacher? That school teacher like this beats Slaps. slap. Пощечины дает. Арадия, what's your school name? Abhinav Dhyan Mandir English School. То есть, вот представляете, Арадия ходит в Мумбаи в частную школу, достаточно дорогую, известную, и там тоже бьют, там тоже дети получают, и по спине получают, и по щекам получают. Слушайте, если вот так посидеть подольше, то узнаешь и много интересных подробностей. Я сейчас Арадии рассказала, говорю, я говорю, когда в школе училась, у нас было такое наказание, нас ставили в угол. А Арадия говорит, ой, да это очень простое наказание. А ну, покажи, как у вас наказов. Вот. То есть у них тоже, говорит, такое есть, но For 30 or 40 minutes. где-то 40 минут надо стоять с поднятыми вот так кверху руками задранными. Да, друзья, это гораздо более суровое наказание. Сейчас Артур издавал какие-то неприятные звуки, но совсем не в тему в моим съемкам. И я на него немножечко как бы повысила голос, спрашиваю Арадия, на тебя мама так же кричит? Она, да, точно так же. Я говорю, а папа как? Ну, как папа на тебя? Papa said, "Hey, don't do like this, please." О, even like this voice, таким голосом. No. А каким? I like, don't do like this, my dear daughter. Yes, like this. Very good, papa. Oh. Come on, let's show him. Мои уважаемые зрители, я вам так скажу. Современное воспитание не может обойтись без цифровых технологий. Все эти ноутбуки, смартфоны, все эти игры, видосики в интернете, все это часть современной жизни. И без этого уже никуда. Многие дети сидят онлайн целыми сутками, что, безусловно, бесит и раздражает нас, родителей, которые были воспитаны без всего этого. И, надо сказать, при этом себя прекрасно чувствовали. Вот напишите, пожалуйста, в комментариях, сколько ваши дети сидят за играми или за просмотром всяких дурацких видео. Час, два или, может быть, даже больше. Артур, хватит уже смотреть эти мультики! 5 минуточек. Хватит! 5 минут. И как только мы начинаем им это запрещать, наши отношения тут же рушатся, ну или немного подкашиваются. Крики, ссоры, обиды. Сталкивались? Так вот, друзья, я вам советую посмотреть канал, который называется «Кибератец». Это первый YouTube-канал про цифровое воспитание детей. Дмитрий помогает нам, родителям, разобраться со всеми сложными цифровыми технологиями за 3-5 минут. Это первый YouTube-канал про цифровое воспитание детей. Дмитрий помогает нам, родителям, разобраться со всеми сложными цифровыми технологиями за 3-5 минут. От себя лично в первую очередь рекомендую вам посмотреть видео, которое называется «8 позорных ошибок родителей». Ссылку на этот ролик я оставлю в описании, а также закреплю в первом комментарии. Ну а вообще там очень много всего. Какой смартфон купить ребенку? Стоит ли использовать родительский контроль на телефоне или ноутбуке? Как увидеть на карте, где находится ребенок, что весьма полезно. И очень много других интереснейших тем для нас, родителей. Советую подписаться на Диму и становиться ближе к своему ребенку. Кибератец вам в этом поможет. Артур, ты съел весь свой завтрак, а? Что, как это не попробовал? Говорит, что не съел.
Сегодня в перерыв я принесла завтрак, вручила его Артуру и ушла. Это строгая учительница мне сказала, что только так. Говорит, что родители других детей жалуются, говорит, что это такое, почему, что вы самые умные. Говорит, может быть, и другие дети так хотят, чтобы их родители контролировали, пока ребенок съест. Говорит, приучайте своего ребенка, чтобы он делал так же, как и все. Говорит, у нас нет здесь особенных, у нас нет здесь любимчиков. А Артур говорит, что не съел. Я когда ему вручила этот завтрак, Артур расплакался, настроение у него упало, и видно, поэтому он и не съел. Вот, видите, половину завтрака не доел. А когда я с ним рядом сидела, то и Артуру было веселее, и мне было приятнее от того, что я все проконтролировать могла. Учителями не поспоришь, то, что они хотят, чтобы все были дети равны перед Богом и перед учителями, это, конечно же, хорошо, это справедливо. Вот, кстати, по поводу наказания, я у Артура уточнила, что вот у них есть одна девочка такая, Труша ее зовут, ну, в общем, заучка, в общем, девочка, которая, ее бабушка рассказывает, что она приходит домой и постоянно только и занимается уроками, то есть вперед программы идет. Вся в учебе, всегда у нее лучшие результаты. И Артур тоже, да, рассказывал, что ей тоже влетало, да, сына? Угу. Только пощечину. Говорит, только пощечину. Ну, только пощечину, это тоже даже, да, так, ребята, для многих это, мягко говоря, странно. Я вот совсем недавно прочитала, что в Англии и во многих странах Европы вот такое вот телесное наказание учеников за провинности отменили совсем недавно, где-то там в 2000-х годах публиковалась. И вот эта вот книжка Джейн Эйр, автор этой книжки потеряла 2 своих сестер, то есть из-за вот этих вот побоев они у нее умерли. Ну, конечно же, мне такое не нравится, очень не нравится то, что в школе у Артура практикуют это телесное наказание. Ну, то есть к чему я вообще-то все рассказала про Англию, что Индия же была колонией, и, скорее всего, вот индийские учителя переняли вот этот вот опыт воспитания студентов и учеников. Фух, слушайте, что мне только что Артур рассказал. Короче, я ему положила 2 бутерброда с котлетами куриными. Все утро готовила эти котлеты. В очереди стояла, пока конфортки освободятся. Вот, ну, и получается, что сейчас я открываю, что одна не съедена. Я говорю, ну, а тут ты съел? Он говорит, нет, я не ел. Говорит, а это мой мальчик, с которым я сижу, но не буду сейчас имя говорить, он съел. У них там принято угощать друг друга. То есть он угостил Артура какой-то печенькой. Это не смешно, Артур, чтобы такого больше не было. Надо будет специально ему класть еще какое-то печенье. Вообще у них это принято, у них даже в учебниках написано, что нужно обязательно делиться, меняться в индийском менталитете. И среди взрослых, и среди детей. Но у меня не такой, как бы, немножечко неравноценный обмен мне не нравится. Поэтому тоже вот, как бы, по этой причине я раньше сидела рядом с Артуром и контролировала, чтобы он все съел сам. Чтобы мой ребенок был сыт и довольный. Как любую маму, это волнует больше всего. Больше знаний. Здоровье прежде всего. Так, вон сзади меня туристы, посмотрите, какие. Я практически каждый день чем-то недовольна, чем-то возмущаюсь. Параму рассказываю. А пора мне говорит, Наташа, зря ты так. Это такой вот челлендж у Артура, который его сделает сильным. Это очень хорошо для него, то есть во взрослой жизни он сможет преодолевать любые неприятности. А я, вы знаете, по своим наблюдениям, ну, если наблюдать за теми своими знакомыми, которые выросли вместе со мной, вижу, что те девочки и мальчики, которые в детстве как сыр в масле купались, сейчас живут в шоколаде. Вот. А те, кто преодолевал трудности и препятствия в детстве, так и сейчас продолжают их преодолевать. Поэтому вот я как-то с таким вот парама мнением не соглашусь. Надо что-то думать. Все, идем уже по главной улице. Сегодня у нас обычный будний день, понедельник, не вечер. А сколько народу, смотрите, не протолкнуться. Аккуратно, опять лошади. Слышны визги туристов, у которых выхватили обезьяны еду. Лошади, рикши.
Те-то убирают навоз. Сворачиваем, Артур, сворачиваем на обычную улочку, потому что здесь не протолкнуться. Ой, вот видите, Артур весь мокрый, он по дороге умылся, там был умывальничек. Вот, я сейчас подумала, что я, значит, сына, я, значит, хорошо, вкусно готовлю, да, раз этот твой сосед по парте с таким аппетитом съел. Он что-то сказал, Артур, по поводу моей котлеты? Очень вкусно. Угу. Пока Артур плакал, был в плохом настроении, этот пацан не растерялся и слопал. Господи, что ж придумать-то, а? Такой Артур говорит, теперь он будет каждый день съедать. Если он будет все съедать, значит, мне ничего не останется. И значит, я не буду плакать. Очень хорошо. Готов побольше. Пусть он будет толстеньким. Артур, а ты не подумал, что у тебя сил не будет учиться и заниматься? Другие... Ага, так не надо рассуждать, Артур. Так, а этот мужчина, видите, продает, идет, продает всякие разные тазики, кружечки, все, что необходимо местным женщинам в хозяйстве. Вы видите, какой Артур счастливый. Приехала еще одна подружка с Урала. Это внучка хозяина отеля. Она живет в городе Пуна и учится в очень хорошей школе. Ну и она сказала уже мне, что, говорит, не, у меня, говорит, в школе никто, учителя нас не бьют. Вот, кстати, к вопросу о мобильных телефонах. Вы видите, дети в Индии, так же, как и везде, проводят много времени за телефонами. Единственное, что в школе не разрешают. В школе категорически не разрешают пользоваться телефонами. Ой, как красиво смотрится Ураля, прям как принцесса возле этого дерева, возле бугенвилии. Как идет, какой красивый кадр получился. Thank you. Что касается Сурали, я у нее спросила. Родители, мама точнее, она живет с мамой и с бабушкой. Так вот, эти две женщины периодически ее наказывают. Ну, как она сказала, что практически каждый день. Но девочка, она такая, знаете, очень манерная, воспитанная. Конечно, любит тоже пошалить. Когда далеко от своей мамы, она постоянно шалит. Но в то же время умеет себя вести. Когда надо, она умеет себя очень хорошо вести. Как положено настоящей индийской девочке. А сейчас, друзья, вы видите, Парам разговаривает с представителем онлайн-школы. Но об этом я вам более подробно расскажу уже в следующем своем выпуске. Артур разливает напитки, угощение, музыка вовсю орет. Ух ты, зажигалки две. А Радия у нас современная городская девчонка, приехала на свои каникулы и говорит такая, давайте сегодня вечером устроим пати. Я говорю, что значит пати в твоем понимании, что ты хочешь? Говорит, мы в Мумбаи собираемся, говорит, скидываемся по 40 рупий и покупаем, говорит, какие-то напитки. Ну и давайте, выпили, теперь танцевать. Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.